Это видео для тех, кого замучил скрип боковых дверей на микроавтобусах. В моем случае это Toyota Alphard. Скрип происходит, скажу вам, здесь. Вот здесь. Вот эти вот штучки скрипят. Как правило, резинку может тереть. Кто-то силиконом смазывает, солидолом. Все это ерунда. Надо регулировать вот эту штучку. Здесь на миллиметр буквально приподнять ее надо, ослаблять болты. Приподнимаете, и все, будет вам счастье. Если скрип происходит сзади, значит надо сзади просто немножечко подрегулировать. Либо, как вариант, если вы едете в дороге и скрип замучил, а доехать надо до дома, вот изоленты подмотали пару виточков, и все, и без проблем.